Мы сегодня проводим а, четвертую встречу из серии а, трансляций как третьего футбольного клуб, стадиона клуба «Севастополь». И рады видеть у нас в медиа-центре сегодня вице-президента клуба Евгения генчар и одного из активных болельщиков футбольного клуба «Севастополь» Владимира Кузнецова. Здравствуйте. Здравствуйте. Первый вопрос к вице-президенту. Евгений Генч, никакой вид спорта не может существовать без болельщиков. Какие они у футбольного клуба Севастополя? Как они менялись? Вы ведь давно работаете в футболе? Как меняется как лицо и отношение болельщиков футбольного клуба и к футболу? Ну, знаете, вопрос, конечно, очень интересный. Вопрос одновременно очень сложно. Я, честно, даже вот так как не задумывался. Такая постановка вопроса для меня, честно говоря, в нове. Да, много лет, естественно, для кого мы играем. Мы играем для болельщиков. Имите правильно. Может быть, в новых условиях где-то, э, где-то, может, на Западе, знаете, бывает, купил там хозяин крепостной театра себе и сам тащится, его приличнее, потому что его команда играет крепостная. Он сам сидит, купил и смотрит, ему нравится. Вот, может быть, где-то это и есть такое. Ну, по крайней мере, мы для людей, мы для владельцев. Как меняется? Ну, вы знаете, я вспоминаю команду «Чайки» в МС, с нами ездили болельщики, два-три человека, 1, 4 четыре человека ездили, Саша Плахти ездил, вот. и дома поддерживали, молодцы, ребята. Но сравнивать с нынешними болельщиками, я думаю, что даже где-то эти совсем другие. Я не говорю хуже лучше, они другие, просто другие. У них причастным к чему-то, там, кричалки какие-то почувствовать себя кем-то. Вот ну, такой вот момент тоже что такие люди есть среди болельщиков. Они а просто люди. Вот Но говорили... тем более, ну, вы знаете, с этим болельщиком интереснее тем, что поддержка сама. Она интересна. Да, вот я хочу как, раз спросить про что поддержку. Какие там какие-то кричалки, там какие-то баннеры поднимают, такое вот все их есть. Есть, конечно, определенные вещи, которые мне очень не нравится. Есть. Ну, возьмите, давайте вот следующего. Вот, Вчерашнюю выпуск с У вообще для наших фанов это сладкое. Место просто, просто сладкое. Они любят там ехать, там оттянуться, отвязаться, вот головой закружил сразу. Вот. Мы где-то даже да. гордимся, что вот у нас такие фаны серьезные приезжают туда. Помню, как-то раз не пыталась в Клинке не пустить, билеты не продать. Но я не чем это все закончится. Вот. И вот клубы дыма, зашли дымша, что вдруг в клубах дыма, я увидел, как поднимаются ворота входные, поднимаются. Потом они отлетают в сторону. Их просто сняли и выбросили. И вдруг... болельщики. Да. Федоров не пускали на стадион. Вот. Местные товарищи не ожидали этого. Что подымывать ворота выкинули? не, это не, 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 не Вот А клуба, вы ожидали? Нет. И вот в клубах дыма от а дым шашки. Мы увидели летящие летящий ворот опять. Потом вышел большой толстый мужчина, появился, с флагом Севастополя в руке, без козырьки, и гордо прошествовал через весь стадион, а за ним человек 500. Вот, естественно, боление, все это самое, это, какое-то чувство гордости в свой город все-таки было. Вот естественно, конечно. И поддержку. Возьмем вчерашнюю. Ну как здорово. Собирали гимн, подняли флаги. И потом, когда команда стояли, болельщики наши запели гимн Севастополя. А Капелла без аккомпанемента. Это было здорово. Это было То есть болельщики во время матча? Перед началом матча. И команда выстрелилась. Мы были дома, что дома у нас всегда играет гимн Севастополь. Да. И Путанем в в занимается и поют. Да? Да, то есть он поднимается и поет, тоже припев поют, А здесь местные, естественно, конечно, они не обязаны включать на минимум 100. А да? Когда болельщики сами запели, да, их там, я не знаю, ну, человек 700, наверное, было, да, Чемсот, семь, человек 700 было. И они запели, но такое чувство, знаете, вот такого подъема патриотизма со своего города. Такой да, настрой, стал, на игру, молодцы, да? да, и команда стала так, ну, очень, очень приятно и так просто за свои да. Да, до слез. Вот. Это было здорово, и поддержка, и болели хорошо. Не понравилось даже не то, что бросали фаер. Тут вот где-то сам футболист, вы знаете, подбежал к болельщикам в трибуне, когда забил гол, подбежал к ним, тут, естественно, реакция ответная, обнять. И вот эта масса 700 человек нас обнимать. Ну, естественно, те, кто стоял в кордон милиции, просто смели. Вот. То есть, потому что они действительно любят своих ребят, которые играют на поле. Вот. Удалось все-таки их остановить. И это я тоже понимаю. Понимаю фаеры, которые загорелись. Это ритуал. Но я никогда в жизни не пойму, мне будет стыдно, когда эти ребята, которые только что я им боготворил за то, что они свой город, начинают скандировать грязные вещи в адрес хозяев. Это не по Севастопольски. Это низко. Это просто низко. Поймите правильно. Знаю, что у вас сидит 700 человек, болельщиков этого в человек, 20-30, ну зачем же вы куражитесь? Вы задавали вот. им этот это вопрос? Я пользуюсь моментом, а вчера было вот а сейчас сегодня вот у нас, Если Если нас доверили... сидит товарищ конкретно, а вот вот сейчас нам на все это ответить? Сегодня он один. <свят> Давайте спросим. Действительно Владимир. неприятно, действительно стыдно. Мы из Севастополя всегда город Севастополь прославился своей культурой. Всегда славился своим определенным духом. Вы знаете, каким-то мужеством. Но вот так куражится. И народ да, вот сидит, которые со мной на трибуне, крымтеклицы, которые перед этим встали, ребята, ну, жители вот этого молодежного, встали вместе с нами, когда мы, когда болельщики перед гимн Ленитарный Севастополь, они стояли рядом с нами, эти люди, и они просто, не знали, чтобы не рассказывали, когда вы эти вещи. Мы просто свой город опустили. Ниже плинтуса. Вот ну, это так разговор. Да. Я, давайте все-таки я... выясним. Да. Да. И... Я, я просто это скажу да. в этом что да. мне настолько до сих пор больно на сердце. Я не знаю, может, кто-то не подумал о том, что произошло. Я просто еще расскажу. Те же люди, которые были богами, они тут же скатились, я не знаю, там, просто известно, чего. Вот. вот и все. Так нельзя поступать. Давайте поднимем немножко болельщиков и ответим Евгению Генчу, почему все-таки вот агрессия просто, была в отношении не, не болельщиков другого и другим, других, наверное, тем, кто нас смотрит. Я прошу да? извиниться перед э, болельщиками Крымтеплицы, перед жителями Молодежной, перед руководством футбольного клуба. Я прошу извинения за наших, за граждан Севастополя, за наших болельщиков. Я просто прошу извинения. Мне стыдно. Я приношу Давайте дадим слово вам, болельщикам. Да. Пожалуйста. Владимир. А что вы сказали? Не, я бы, а, как бы вот давайте все-таки объясним. Чем вызвана агрессия в отношении болельщиков другой команды? И насколько это часто, давайте, да, на явление? Игре это вызвано. а как еще? Это тоже соперник. У футболистов соперник на поле, у болельщиков соперник, болельщик другой команды. Делается все, чтобы доказать, что вы лучше это как соревнование, вот, такой же. Но ничем не отличается от, э, не знаю, турнира по Там, тоже человек хочет победить. Еще где в домино хочет победить. Здесь хотят победить на трибуне. Соответственно, делают все для этого. Я тоже скажу, Евгений, мне тоже это очень не нравится. Вот для себя скажу, я, мне не нравится. Мне, что вот вчера было, мне тоже это не нравится. Но есть такое понятие, когда экзальтация, толпа, да, достаточно думать, где-то начать, остальные подхватывают, мало думая о том, что они должны будут делать. Это есть такое. Вот. Мне тоже этот вчера очень-очень-очень нравится. Без этого было бы вообще все замечательно. Да, да я, все я согласен, был, все ну, было ну, все, ну, было ну, согласен, был. просто здорово. Мне это это очень, здорово. я так понимаю, что Крым Теплица это у вас любимый соперник, да. с которым там, все время там, происходит. Чапа идет с 2004 года еще, там, древние корни растут. Славские не нас. <laughs> Вот. Скажу, что сразу замечу, может быть будут смотреть сотрудники правоохранительных органов, вот. они настолько невежественны в вопросах обеспечения безопасности, вообще какого-то порядка, что просто до смешного доходит. Э -э перед ними стоит там 500 человек, да? э -э и забор, ограждение, металлический забор, ну такой он высоты небольшой, метров да? И, чтобы, наверное, устали охайники, они сели, так облокотившись на перильцах. Вот. Не понимая о том, что если вдруг что-то случится и толпа побежит вниз на радостях, то что-то сломается. Либо ограждение, либо спина охранника. По всем порядкам они стоит стоять за забором. То есть у него есть время. Если кто-то захотел выбежать, у него есть время, через забор уже перелезть надо, 2 секунды, да, у охранника всегда есть ну, какой-то там вариант остановить и просто толкнуть его назад. Все. Они же стоят перед забором. Просто когда все разобил волна, что ничего, сумасшедший возле вот, он тоже, он первый в он увидел, наверное, он, он когда играл в ФК Львов, он, он никогда не видел, что даже на открытую тренировку пришло там 200 человек, как было вот у нас э, два дня назад. На да? тренировку пришло, например, на стадион 200 человек. Болельщиков. А Болельщиков, да, на открытую. А тут, когда он забивает голы это он слышал, что 70 минут там творилось, ну, не умолкая, стадион ну, так гремел, уши накладывал. И забивает гол, разумеется, он тоже, наверное, бежит команде, поблагодарит кого? Болельщиков. Потому что футболисты, они как в театре они артисты. Если нет артистов, ну, вернее, нет зрителей, то все, они не для кого играют, собственно говоря. Они ну, будут ходить по полю, тоска смерть. Ну, них нет. Нет настроя нет, играть ради кого. Они как артисты на сцене, это ничем не получается. Ничем. И он убежал. Э -э я просто стоял немножко выше, просто смотрю, он подбегает ближе. Первый пошел немножечко, второй, третий, и дальше просто лавина. Лавина, просто все хотели его вот обнять. Разумеется, там стояла милиция, которая тут же э, сломалась. Хорошо сломалось ограждение. Я про что говорил, что хорошо, что сломалось ограждение, и не спина у этих. Вот. После этого, в принципе, началось ну, там, то толкотня, но вроде как, там, несколько человек у нас, ребят, стали ну, перед вот этим заваленным забором и сами просто-напросто ну, прикрыли доступ чтобы никто не выходил. Сами со мной обеспечить этот порядок. Милиция отошла на метр сзади и, собственно говоря, на этом все закончилось. Если вдруг они не достали дубинки, когда вот в этот момент это все завалилось, они достали дубинки, начали им попытаться молотить. Зачем? Ну, никто никуда не собрался. Бежит человек на радостях забил голову. Болельщики также на радость хотели его просто ну, не знаю, футболку побрать, обнять его. Ну, это наши игроки, нашей команды, да, блядь, что их в такой игре. Ничего плохого там нету, что хотели просто народ до ограждения об этом. Если бы там не стояла у ничего бы не было, они стояли бы постоянно там за забыли и все. А началась дубина, ну и кому-то не понравилось, стали поджигать какие-то пиротехнические устройства. То есть поджигание было не запланированным? Да, и было запланировано. Как же вам сказали? В этом-то и тот факт, что вот именно зачастую действия милиции, я не говорю, я не беляю там, лечь, там активных, неактивных, там, не архангелы далеко, даже не вот. Но, как правило, туда никто не приходит, там, ломает стадион или чего. Едут люди за своей командой, не знает куда, в какие-то другие города, тратят последние деньги на свои. И, приезжая в другой город, например, то же самое, видишь такое отношение милиции, как, не знаю, как будто ты сам заклятый голову уголовник последний, которого нам тут же дубинать. Так и вчера было. Но упали все вместе. Никто же не хотел никуда специально прыгать на забор. Просто ну, вот, на радость я упал. Зачем доставать дубину, тут же начинать бить? Разумеется, там начался вот этот куча вот, нового. Вот. Но их там 10 человек, они хватило ума отойти назад. Ну, все. На это все. Остальные вот на нас четверо стали впереди, где вот упало до рождения. И все, и мы просто всех за Да, я назад. очень боялся. И думал, все, что никто -то ничего того, не совершил. Ше... Ше... Некоторые люди лежали, они упали сразу. потому что они за ну, говорят, стали стали остановились, И не, дали, не дали основной массе то, то есть это под, под, как бы подразумевает то, что среди вот как бы масс болельщиков или группы болельщиков многочисленной есть как бы болельщики разные, есть радикально настроенные, то есть те, кого называют ультра, есть как бы э, те, кто пытается соблюдать вот как зрители в театре конечно, правила. Конечно. То, что, есть, как делятся болельщики? На самом деле очень много. Самые ненавистные болельщики это посетители вип трибун. Это кто сидит на вип ложе. Mm -hmm. Они же приходят туда потусоваться, там вместе с этим. Ненавистные для кого? Да, для, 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 для нас. Для, нас. <свят> для фанатов, вот. да? Да. Потом идут всякие те, кто сидят, вот мажут щечки, и сидят в телевизоре, там, вместо того, чтобы пойти на футбол, они сидят, смотрят по телевизору в футбол, у них куча программок, они все знают, мажут шарфики, смотрят рекламу, при этом, которую им дают. Ну, это вот. Есть там остальные. Кузмичик называют, но хочу сказать, что у нас все остальные болельщики. У нас нет кузьмичей. Мы же так называем. Давайте нас... объясним тем, кто не в курсе, да. кто такие кузмичики. Да, Семечки да, да, приходят, жуют там и все это. А у нас такие замечательные болельщики, которые два года катаются за командой. То, когда у нас не было со стадиона, то, в катались туда. Это тоже надо выбрать время деньги, да, это уходит везде. А потом еще и дальше, в Симферопа, целый год. И ездят, когда вот эти люди, кузьмичи не ездят на выезда, ну, говорят за команду, другой год. Вот, это у нас замечательный болельщик, это, это вот, деньги. Хороший деньги. В хорошем этого слова. Да, ну, так никто же не говорит, ты понимаешь, я же сказал, вот один просто шаг всего. Были пожилы стояли, да, здорово О, все. Деньги. вот, вот эти моменты, ну, просто сами из себя замазали грязью, и город, одним вот этим криком. Согласен, я да, да, Я еще раз говорю, вот просто всем. Они разные, они абсолютно разные люди. Каждый, когда приходит на стадион поболеть, э, простит тут вот разные цели. Если кто-то приходит действительно поболеть за свою команду. А кто-то приходит просто оттянуться ему по большому счету по барабану. футболу, вот, все, он приходит за свои цели. Ему нравится тусовка, потусоваться, там, по, по беспредельничать, а потом ходить, гордиться где-то, а я там так, я кому-то там по физиономии заехал. Я еще что-то Он даже не видел, как команда да, сыграла Есть такие правда, да. но, есть, но, я но, Вот или, я хотела или, спросить и, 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 но, вот, и... Вы правду говорите, что есть разные Конечно. Я вот э, зашла на сайт э, клуба И хотела выяснить вот, как бы, Какие болельщики есть у клуба Информации на сайте о клубе нет <свят> а О <свят..."> болельщиках вернее нет Возможно у болельщиков <св> есть Нет, я не про деление Я вообще про болельщиков то есть, возможно, есть то, как вы говорите, те, кто год ездит, те, кто вы действительно помогает а, эти трудные времена пережить. Вы знаете, у многих, да. у многих. Вот просто привожу такой пример. Вот в городе проходил большой байк байк шоу. Байкеры, да? Вот есть они организованы, есть мотоклуб, ночные волки, у нас в городе клуб мотоклубы Дальга есть. Вот. А есть большая масса людей, которые сами по себе. Ну вот ваш покорный слуга, я сам по себе катаюсь. И то же самое там, им не нужна организация ну, Она им не нужна. Это как у анархистов государства. Это это что-то делать, отвечать, ходить с роем где-то. Нет, они, вот, они живут в этой стихии футбола. Им нравится. Поэтому как-то приказать, заставить, подравняясь мирно. ну, мы завтра сделаем, добьемся того, что они будут на за забором смотреть футбол. Или после не пойдут. Лучший вопрос. Руководить, управлять ими не получается. Хорошо. Тогда подумать. где обсуждаются вот такие инциденты? Ворота сняли, шашки. Это где это экспромт. обсуждается? Ворота это был экспромт. Нет, а где вот да, такие инциденты обсуждаются? Тогда вопрос Евгений Генчу и вам, Владимир. Ну как не обсуждается? обсуждаются? Вот они встретились там где-то, между собой переговорили, кто-то получил удовольствие от того, что вот такую Я, я а кто-то вот в, голове, в голове сказал, что да, мне тоже не понравилось. Действительно, вот, я считаю, это низко просто оскорблять. Все. Ну, просто низко. Другое, ну, там тарактур, давай там бей, там, типа того, какие-то там забивай и прочее какие-то кричалки. Можно даже агрессивного вот, такого, что против соперника. Ну, та же война, только на трибуне. Да, я согласен. Оскорбление быть не должно. Унижение быть не должно. Вот о чем говорю. Да. То есть это обсуждается быть. на бытовом уровне и остается да. как бы... Может припевает. быть, может быть. Вот у нас люди слышат сегодня, видят. Вот я просто к ним обращаюсь. Володя, может, скажем, я вижу что ребят, э, те, кто практически всех не знает. Ребят, не надо, это низко. Это наш город. Вы наш город. Мы ваш город. Не должно быть Но Это нас унижает настолько, что просто слов нет. Вот это поднимает, когда все стали из-за запели. Вот это поднимает так, что слов нет, особенно в конце игры. Конечно, может ну, быть. Это же прекрасно. Это да, все да. поднимаются связаны на глазах у людей. Рука на, на, на сердце все поют. Трибуны поют, поднимаются. Люди, больнички, крымки близы, стоят рядом с нами, встают рядом с нами. И вот они говорят, вот у вас город, у вас город, вот это вы молодцы, вот это вы фан. Понимаете, вот это нас возвышает. А вот это нас унижает и грязь. Но если вы едете на выезд и болельщики, то есть вы как-то занимаетесь организацией или они сами ездят за клубом? А я же объясню, они сами. То есть. Есть. Они сами нет, ездят. Я, меня интересует поддержки, никакой от клуба нет, да? Они да. ее <непрошенная> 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 не воспринимают. Они не хотят, они свободные люди. Да, <непрошенная> мы считаем, что мы считаем, что все, что делается, это делается, должно делаться не за деньги клуба. И как я могу доказать еще свою любовь к команде своей? У меня нет, нет других возможностей, кроме как э, купить за свои деньги билет и поехать либо на свой стадион, либо в другой город, но не брав при этом денег клуба, например, потому что меня вот это действительно меня Как, зли. как это? Я люблю команду, еще дайте мне за мою любовь деньги, ну я так не понимаю. Все, что мы делаем, мы делаем на свои деньги. С вот мы не богатые люди, тут, у нас Севастополь не Монако, все же мы собираем по чуть-чуть, по чуть-чуть, от -чуть, скидок народ, до 8. Давайте нарисуем большой банк. Давайте. Это все меряется тысячами. Ну вот собираем там. Кто-то 50, 30, 20, 10. Вот так вот собираем, нарисуем. Вот, Также на выезда. Когда едем на выезд, вот нашли там э, маршрутку вот, ну, Сколько стоит поехать? Туда, сколько до денег. Все, заплатили свои деньги, поехали. То есть, ну никаких э, помощи от клуба, не То, кажется. что клуб не помогает. Они сами Он четко и философию. Правильно люди Я за что и уважаю. Поймите правильно, что человек, он действительно он, он хочет быть рядом с клубом, а не с, постоянно тянуть что-то с клубом. А как... То, ну, тогда, а, смысла, как -то как дорожает свою благодарность? Я знаю, что месяц назад и он, было э, болельщиков Но э, месяц назад была необычная игра. Играли э, как бы футболисты вместе с болельщиками. Расскажите об этом. А это просто единение. Понимаете, что нас объединяет? Нас объединяет м, одна из таких... Как вам сказать? Одна из крупных, огромных мировых религий. Футбол. Его величество футбол нас объединяет. Мы одинаковые. Что я, что он, вот там на футбольном поле, там, У нас есть, как говорится, вот здесь его величие футбол. Оно нас объединяет, мы одинаковые. Я хотел спросить у Владимира, а вот кроме вот этой встречи, вот сами болельщики между собой играют в футбол? Ну, не так часто, но случается, где-то собираются возможности где есть площадки бы. У нас площадок в городе не очень много, если есть они там расписаны на, на в период, на много времени. Тяжело куда-то встретить. Угу. Вот, поэтому ищем где-то там двор какой-то. У нас многие играются. Понимаете, вот, играют, почему нет? Это же... последовало... Из этого все это и растет, ноги. То есть вы, по сути дела, тоже такая как бы любительская команда? Нет? Наверное. Я тоже, когда был еще в школьном возрасте, тоже занимался. Ну, Троя играл. О, у Зайца Игорь Константинович тоже. Да, там, видите, еще большинство людей, болельщиков, фанатов, ультрасов, они играют за команды, которые выступают на первенстве города. Потому что они не футболе, они как действующие футболисты в футболе, и так просто любят его. Все. Это религия. Это и есть. Тогда открытие стадиона для вас, как объединенной религии футбола, будет чрезвычайным событием, конечно. Сколько мы мечтали Сколько мы мечтали Вот я еще раз говорю, я в футболе работаю 38 лет. Не просто со стороны, я работаю 38 лет. Начиная с тренера и прочее все. И я не помню, чтобы за это время, нет, один стадион запустил новый стадион запускали. Это стадион 23-го Севастополя в Загородной банке. Как раз под Олимпиаду его готовили. Но он не футбольный стадион. Ну вот и ну, да. все. Больше ничего не было за эти годы. Разрушалось, убивалось то, что оставило нам, осталось нам Советский Союз. И вот это эпохальная вещь. Я уже говорил, что мы приглашаем и Григория Михайловича на открытие и президента ПФЛ Бача Самилана Владимировича и других таких людей, связанных с футболом, и министра Украины. Мы не хотели, мы хотели сначала ограничиться 10-15 минут перед началом Украины и поехали. А нам просто объяснить, люди, ребята, да, да, на Украине не каждый год новые стадионы запускают. Вы же не только о себе думаете, вы же и толчок остальной стране дайте. Покажите, что вот оно происходит. А как будете снабжать билетами самых активных болельщиков на а открытие все, стадиона? Все написано на сайте. Я просто вот объясняю, вот многие обращаются, дайте билетики, дайте пригласительные, чтобы просто не возникало потом вопросов, а было понимание. Э -э стадион принадлежит футбольному клубу Севастополя. Но стадион это хозрасчетная организация. Структура футбольного клуба, но она частичном хозрасчетная. Она зарабатывает деньги сама поэтому обращаться к руководству футбольного клуба с просьбой там, достать билеты или купить билеты или какие-то абонементы у нас попросить или просто пригласительные я сразу отвечаю у нас их нет нет просто нет всем занимается отдел маркетинга футбольного клуба вот у нас сегодня обсуждалась тема где будут находиться дети воспитанники нашего футбольного клуба. Мы выделили сектор и посчитали, сколько денег клуб будет платить своему стадиону. Да. За каждого своего ребенка мы будем платить гривну, две. Ветеранам футбола сейчас оставляются списки. Клуб купит абонементы на стадион. Вот, вот такая будет тема. Клуб покупает у своего стадиона билеты и абонементы. Мы платим за это деньги. Потому что... Стадиона надо как-то развиваться. Крупные деньги мы даем. Мы вложили уже, то есть мы вложил, и будет вкладывать, крупные деньги. А на зарплату людям, на улучшение, на какие-то хозяйственные вещи, стадион должен зарабатывать деньги сам. И мы не исключение в этом. Мы будем за все платить. Будем надеяться, что болельщики вас поймут и придут на открытие. А мы такие же, как они. Вот как они пришли на стадион, купили билет. Тот же самый футбольный клуб пришел, купил билет. И никаких скидок нам нету, ничего. Вот. Это на Западе везде так. Давно это так. Вот. И вот то же самое, на таких же условиях ну, мы находимся все остальные. Я вице-президент, я буду платить деньги. Клуб за меня платит деньги. Я серьезно вам говорю. Вот так оно будет. Мы такие же, как они. и Ну тогда и встретимся это, на да, открытии. Да, и это то же самое, как Володя говорил, да, в плане того, что это самостоятельность, это возможность помочь своему клубу. Не с клуба брать что-то, но мол, я так футбол, дайте мне еще вот это. Вот. Действительно, если ты любишь, ты найдешь эти деньги, ты все. Ну, тогда вместе мы потом не будем удивляться, что у нас какой-то бы стадион плохой развалинный. Ну, мы сами сделаем. Мы сами его и Хорошо. Встретимся на открытии. Спасибо, Спасибо, вам большое. Тебе.